Запоріжжя презентували програму політичної партії Блок лівих сил України. Члени партії провели прес-конференцію, де розповіли, що для них головне покращити рівень життя в країні в усіх сферах. План дії в партії вже є государство через збільшення державних затрат на інфраструктуру. Во-первых, и, и будет стимулировать создание рабочих мест и улучшать инфраструктуру и для ведения бизнеса, и для налаживания там социального диалога между регионами. Але кроме экономического развития, наиболее актуальными ликвидацию социальной несправедливости. Налоговая политика да, в рамках блока социальной справедливости в Америке 1% наиболее богатых граждан платят около 37% всех налоговых отчислений с физических лиц. 37% 1%, да? самых богатых людей. В Украине этот показатель в 10 раз меньше. 1% наиболее богатых людей в нашей стране платят всего лишь 3,7% от всех налогов физических лиц. В то время как 50%, да, там 50 людей со средним достатком и скажем так, наиболее бедные категории граждан вместе оплачивают около 50%. Всех налого-налоговых отчислений. Эту ситуацию нужно коренным образом менять. Я в, члене в партии, «Рецепт для ЗМИН». Создание настоящей прогрессивной шкалы налогообложения, чтобы те люди, которые получают более миллиона гривен в месяц, платили поставки не как, не как все, как мы. 15 или 17 процентов, а платили 50 процентов. будет изменена и система социальных пиль. Вот эти первые 10 процентов людей, которые получают наименьшие заработные платы, либо там пенсии, стипендии, получают всего лишь 2 и три процента всех социальных льгот в стране. В то время как вот последний как бы, кластер, да, 10 процентов наиболее богатых людей в нашей стране, получают 23 процента. Так спрашивается, ну, как, как, как государство строит свою социальную политику? Поддержали блок Левых Сил и представники кредитного Майдана. Потому что эта партия, этот блок включает в себя именно социальные программы. Желание побороть коррупцию, желание, чтобы закон Украины был один для всех на всей территории Украины. То, что именно мешает на данный момент решить по Украине проблему с банковской системой и валютными заемщиками. Главное для кандидатов от блоку Левых Сил ⁇ интересы звичайних людей. В целом это... Люди, которые имеют четкую левоцентристскую идеологию, базирующую на принципах европейской социал-демократии, которые готовы строить партию, строить страну и защищать интересы простых людей.